Так, друзья, всем привет, всем добрый вечер. В продолжении истории про нашу Audi, гнилую от слова совсем. Итак, начинаем подгонять внутреннюю арочку. Вот так мы ее накинули, разрезали старую арочку. Потом начнем подгонять внешнюю арочку. Вот с такого железа все это сделано. Пока что подготовили, все двери мы сняли. Двери уже в пути, скоро будет похоже на автомобиль. Но пока что сварочные работы. Буду вас держать в курсе, так что не переключайтесь, как говорится.